ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada ki jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki jai. Prem Shri Gaur Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shai Mukunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai. Vrindavan Dham ki jai. Mathura Dham ki jai. Navadvip Mayapur Dham ki jai. Jagannath Puri Dham ki jai. Lokmaya Jamuna Devi ki jai. Bhakti Devi ki jai. Tulsi Maharani ki jai. Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. Gaur Premanand. Oh, glorious to the assembled devotees. Oh, glorious to the assembled devotees. Oh, glorious to the assembled devotees. Oh, glorious to Sri Guru and Gauranga. Yes, Sri Guru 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 Namaste Saraswati Devi Gauranga Bhajani Visesa Sannam Skachana Satana Shri Guru Shri Thakur Shri Guru Vaishnavascha Shri Rupam Sagrajatam Sahanaya Natham Samsajata Sadvaitam Sadvaitam Harijana Sai Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Prem Saranam. It's July 27, 2010 in Lithuania. We're going to have a series of seminars on the progression of Krishna conscious advancement. Мы начинаем семинар на тему прогресс в сознании Кришны. Today we're focusing on Shraddha to Prema. Сегодня мы сфокусируемся на теме от Шрадды до Премы. The next section we'll be looking at Kanisa, Majjhima, and Uttama from 3 different perspectives. Следующий семинар мы будем рассматривать Каништу, Мадхиму и Уттама Адхикари с 3 точек зрения. And in the last seminar, we'll be looking at the kind and the depth of meditation on Krishna. И последний семинар будет по теме глубина и милость медитации на Кришну. So all of us are on a journey. Так, все из нас, мы находимся в путешествии. You have some water? No. Someone needs to get our translator some water. And when you're on a journey, you need to know 3 things. И в этом путешествии, по крайней мере, мы должны знать 3 вещи. You need to know where you are at present. Мы должны знать, где мы находимся сейчас. Where you want to go. Куда вы хотите прийти. And what is the proper route. И каков путь, правильный путь. And how do you know that you're on the proper route? И как вы узнаете, каков правильный метод? There should be signposts showing you that you're getting closer to your destination. Должны быть какие-то знаки, которые будут показывать вам, что вы приближаетесь к пункту вашего назначения. And you should know what signposts indicate that you're off the path. И вы должны знать, какие признаки того, что вы сошли с пути. Now this is something that in the ultimate issue only we can determine for ourselves. Но на самом деле в конечном счете это то, что мы должны сами определить для себя. It's something like knowing whether or not you're satisfied by eating. Это что-то типа того, что вы знаете, удовлетворены ли вы тем, что вы едите. Spiritual advancement is ultimately something that we have to measure, each of us, for ourselves. Духовный прогресс – это то, что каждый из нас должен определить для себя. Just like when you eat, you get nourishment, relief from hunger, and satisfaction. Например, когда вы едите, вы получаете питание, пропадает чувство голода, и вы становитесь удовлетворены. These are the physical symptoms and mental symptoms by which you know, now I've had enough to eat.
это симптомы физические и умственные, по которым вы можете сказать, все, теперь я не буду есть. You don't have to ask somebody else. Вы не обязаны спрашивать кого-то еще. Excuse me, have I had enough to eat? Извините, я достаточно наелся? Am I satisfied? Я удовлетворен? Now I should give you some general ideas about these different stages that we'll be looking at in the next few days. Я дам вам основные идеи о том, что будет вот этих стадиях, которые мы будем рассматривать в ближайшие дни. The first and most important thing is that each of us is an individual. Самая важная и первая вещь – это то, что каждый из нас – это личность, индивидуал. And therefore each of our paths is going to be a little different. Поэтому путь каждого из нас, он будет отличаться. These are general descriptions. Это основное описание. Also, each of the stages is a range. Также каждая ступень – It's not a little piece. это не маленький, да, это промежуток. And therefore, a person can be at many places within the same stage. То есть на одной ступени человек может быть в разных местах, либо в начале, либо в конце. То есть это большой промежуток. Then Krishna is also an individual. Также Кришна тоже личность. And he can reciprocate with each of us in any way he wants. И он может отвечать любому из нас так, как он захочет. Regardless of what stage we are on or not on. Несмотря на то, на какой мы ступени. If Krishna appears to you, если Кришна являет себя вам, you don't say to him, oh Lord, you cannot come because I'm not yet on an advanced enough stage. Вы не можете сказать ему, ой, Господь, не надо сейчас, я не на это еще. And if he doesn't appear, если он не приходит, you cannot say, where are you? I'm in a very advanced stage. вы не можете сказать, где ты вообще? Я, между прочим, на очень высоком уровне нахожусь. He is independent. Он независим. Now, we're going to be looking at these stages over the next few days in what will appear to be very different ways. И мы будем рассматривать эти ступени в последующие дни с разных, и будем рассматривать, что они проявляются в очень разных, очень по-разному. With different things that we're considering. В разных вещах, которые происходят в нашей жизни. Am I talking slowly enough? Yes. Just like when a child grows up to an adult. Например, когда ребенок взрослеет. So I'm going to ask you. Я вот вас сейчас спрошу. Хочу спросить вас. I'm sorry, I'm a teacher. Извините, я учитель по природе. So I'm going to ask you. То есть я вас спрошу сейчас. What are the different ways in which we can understand how a child is maturing? Какие признаки, по которым мы можем понять, что ребенок он взрослеет и становится зрелым? For example, one way is emotionally. Например, эмоционально. What are some other ways? Какие еще? Physically. You have to make sure you translate if someone says it. More? Shows responsibility. Maturing in responsibility. You have to translate. Простите. Физический еще уровень, и он ответственным становится. Desire? Желание. So the child's desires mature. When they're little, they desire to play with toys. When they're older, they desire to have an occupation. То есть их желания, они становятся более зрелыми. Когда они маленькие, они в игрушки хотят играть. Когда они взрослеют, они уже хотят делом заниматься. What are some other ways in which a child matures? Какие еще признаки, по которым? Independence, независимость. Some mind abilities. Yes, intellectual. Умственные способности. Now, do these all mature at the same rate? Вот эти все перечисленные качества, они одновременно проявляются, одновременно, в равной степени? Not necessarily. Не обязательно. So somebody can be mature physically and not so mature emotionally. Например, кто-то может физически быть развитым, но эмоционально нет. Somebody can be mature intellectually and not so mature physically. Или умственно он может быть развит, а физически не развит. A person can be mature intellectually and not mature socially.
или интеллектуально он будет развит, а в социуме нет. So the systems we're looking at different days, although they describe the same process, they are describing different aspects of it. Хотя вот эти вещи, которые мы будем рассматривать в последующие дни, они описывают один и тот же процесс, но они проявляются совершенно по-разному. And you can't exactly correlate all of them to each other. И вы в точности не можете сопоставить каждый из них между собой. This is a very important point to remember. И это очень важный момент, чтобы понять его, запомнить. Because I see sometimes devotees try to take one system of spiritual maturity and try to see how it matches up with another system. Потому что я вижу, что преданные они берут какую-то систему духовного зрелости для детей, духовной зрелости, и они не понимают, как ее сопоставить с другими аспектами жизни. Also, a person can be very mature, spiritually mature, in certain aspects of Krishna consciousness and immature in other aspects. Не только для детей, простите. Или лично человек может быть очень зрелым в духовном плане, но в других планах совершенно нет. Just like sometimes a child is very expert in mathematics and not so expert in language. Например, как ребенок, который очень преуспел в математике, но языке он не понимает. So all these things need to be kept in mind. То есть все эти вещи нужно понять и принять во внимание, As we are discussing these stages. когда мы будем описывать все эти ступени развития. Does anyone have any questions on these points before we start describing the specific stages? Перед тем, как мы приступим к описанию определенных ступеней, есть ли какие-то вопросы у кого-то по этим пунктам, по этой теме? So these stages of Shraddha to Prema То есть эти ступени от Шрадхи к преме are described by Rupa Goswami. описаны Рупой Госвами. Srila Prabhupada refers to them very often throughout his purports and his lectures. И в своих комментариях и лекциях Шрила Прабхупада очень часто говорит о них. And they're explained in great detail in Vishwanath Chakravarti Thakur's book Madhurya Kadambini. И в книге Вишванатха Чакраварти Такура Мадхурья Кадамбини эти ступени описаны очень подробно. And if you are interested in this topic, I really suggest that you read